Мой верный друг без черт лица, мой однокрылый ангел, павший за то, что страстью настоящей ты потревожил небеса. Рояль, о вечная певучесть, тебе слагаю этот гимн. Я знаю, ты меня приручишь, мой черно-белый серафим. Твоим велением покорно рабою буду я служить, чтоб, проклиная жребий торный, в душе тебя благодарить. Рояль, струны дробленным золотом сыплют из пригоршин звуки, и тональность гармонии сколота на ключи, на тоносцы и руки. Что же нужно, чтобы быть счастливым? Ты лишь мне доверился, правда? Бродят в недрах твоих строптивым стадом пальцы в поисках лада. Мои руки по локоть в бемолях. Что же делать мне, друг мой крылатый, если время держит в оковах на рождение новой сонаты? Я тебе изменяла со словом, с типографской книжной краской, и великим молчанием скован ты прощал и встречал меня лаской. Моя жизнь вся из ломанных линий, из мелодий предгубного шепота. Лишь тебе я доверю отныне и навеки сердечную оторопь.